Подскажите, пожалуйста, а чему вас в лекарню без зутя доставили? Я шел по снегу, шел по снегу, и был ручей. И этот ручей присыпало, как бы, типа, ну, снегом вот так навалило. И его не видно было. И я провалился, ну, ногами провалился в этот ручей. И у меня спали кроссовки. И мне пришлось, я, по... я понял, что я босиком. И я <как> понял, что никуда не, ну, я не знаю, куда идти до ближайшего, допустим, там места назначения, чтобы согреться. И поэтому мне пришлось позвонить в 911, потому что... То вы в горы пришли не подготовленные в спортивном Не подготовленные, да. Ну а с какой мы вы пришли в державного кордона Украины? Я... Я конкретно целенаправленно, ну, не шел прям конкретно, прям в сторону границы. Я просто шел по дороге, там дорога была. Угу. А куда вы шли? Там горы, я, я в гору шел. В горы шел? Да. До какой самой горы? Ну, конкретно у меня конкретного, ну, конечной точки у меня не было.